У нас воду сейчас подают строго по графику. С шести утра до десяти часы можно проверять, и с шести вечера до десяти вечера. А кто ее проверяет? Рыжева, вода. Вот кастрюли уже все это самое попропадали. Что это такое? До войны, мне кажется, лучше качество было. Мне примерно дают воду, ну, в 5, то есть в 17 часов. И до 12 ночи. А целый день воды нету. Ой вот что-то сегодня случилось, что вот сейчас немножко вода есть. Вы извините, но по качеству, я не хочу даже говорить, она с каким-то запахом с каким-то ну, вкус. Ну, короче, она не соответствует тем качествам, которые должна быть вода. Вот и приходится идти в магазин покупать воду. Вечером э, пол шестого, пол шестого у пять когда. А вот сегодня, за все, наверное, три месяца, сегодня утром пошла вода у нас. Вот радости на это. Отвратительна, особливо як пайде ржавая. Ми на піті чай і бі, покупаємо. Як Господь дає. Ну, сьогодні ж найкраще ми йшли, ще воду не виключали, а вона є. И, ну, а вчора я повернулася десь ну, після 16-ї додому, може трішечки раніше. Води ще не було. а Тоді вона десь після 18-ї включається. Ну зараз нормально якби.